Приветствую вас, мои дорогие зрители. У нас прогноз для знака зодиака Рак на вторую декаду ноября. Мы посмотрим сферу отношений, любви, карьеры, работы, бизнеса, финансов. Также у нас будет Кипер. Кипер нам покажет или сюрприз, или неожиданность, или сделает на чем-то акцент. Потом у нас будут советы от оракулов, и в конце расклада будет маятник. Маятник ответит на ваш вопрос, да или нет. Раки, вторая декада ноября. Что у вас будет происходить в начале этих 10 дней? Ваш настрой, ваши ожидания. Что вас ждет в личных отношениях? Первая карта у кого не есть. Отношения или брак. Вторая для тех, кто в поиске любви. Работа, карьера, бизнес. У кого есть занятость. Для тех, кто в поиске работает. Не могу не сказать, пошла информация. Кто-то хитростью может получить заветное колечко на пальчик. Угу. Хитрость может заключаться в том, что женщина говорит мужчине, что я в положении. Вот идет информация, не могу ее не сказать. Финансы. Что вас ждет в конце этих 10 дней? И совет или предупреждение от Таро. Да, вот увидела десятку пентаклей и десятку кубков. Ну, еще здесь хитрость может говорить о том, что кто-то решит вопрос с жильем, но придется вам побегать. Побегать, похлопотать, может быть, зайти в какие-то кабинеты. Как-то вот, знаете, как с черного хода, как раньше было. Ну, десятка кубков у нас говорит, это даже не подготовка, это уже свадьба. Это может быть рождение, зачатие детей. Да, хитрость какая может быть. Может быть, вот кто-то из женщин не может забеременеть вот так, как природа придумала. Может быть, здесь искать окольные пути. Это может быть ЭКО, суррогатное материнство, ну или усыновление. Да, но вы это будете скрывать. Еще десятка кубков, может быть, какая-то поездка, может быть, на выходные или в отпуск вы всей семьей поедете. Также здесь может быть вот для тех, кто работает, здесь какие-то перемены идут. Может быть, это присоединиться к какому-то проекту, команде. Может быть, здесь перемены идут, осознание, что не хочу больше ни на кого работать. Это может быть создание семейного бизнеса или какой-то вот сплоченной команды, но с этими людьми вы можете добиться больших успехов. То есть это уверенность в настоящем, но и уверенность в будущем. И по десятке пентаклей это может быть, я говорю, какой-то семейный бизнес. У кого-то здесь может быть переезд, перелет. Это или отпуск, или это по работе. Так, это мы посмотрим. Потому что здесь две карты говорят, может быть, сменить вообще работу. Может быть, даже сферу деятельности. А вот эта карта говорит, человек ждет приглашения то ли на новую работу, то ли куда-то уехать. Может быть, вы собираетесь переезжать всей семьей. Также десятка кубков, это может быть какие-то семейные праздники, это решение вопросов с жильем, это поколение, это родители, дедушки, бабушки. Ну, если вы люди взрослые, может быть, вам внуков привезут. Если вы молодые, может быть, вы будете куда-то детей пристраивать. Хорошо, ну давайте посмотрим, что у вас тут семерка мечей ложится. Да, карта непростая. То ли вам тут нужно прям, знаете, как из кожи вон вылезать, чтобы решить какой-то вопрос. То ли здесь кто-то кого-то, может быть, обманывает. Давайте мы уточним. Не будем мы гадать. Так, ну мужчина. Мужчинам раком. Нужно тут какую-то стратегию, план продумывать. Брать ответственность за какую-то ситуацию на себя и решать какой-то вопрос. Вот тут еще какие-то, вот говорю, семейные дела. Что-то связано с семьей. Родители, дедушки, бабушки.
Так, ну что тут, с чем связано-то? Да, ну смотрите, смерть это всегда несет перемены. У кого-то здесь, может быть, мужчина принимает решение, может быть, у вас была тайная связь. Здесь или уход из брака, ну что-то вы заканчиваете, какую-то дверь вы закрываете. Или вы заканчиваете отношения на стороне. У кого-то здесь переезд, смена места жительства. Опять же, или в рамках того, где вы живете, или это переезд куда-то в другую страну. Здесь еще, знаете, если вот у женщин, у раков отношения были с несвободным человеком, здесь с вами могут разорвать отношения, даже вот по семерке человек избежит вот этого разговора. Вот он может сообщить в смс-ке или вообще просто перестать выходить на связь. Так, я вот еще десятку хочу кубков уточнить. Девятка кубков. Десятка перешла в девятку. Да, у кого-то здесь может быть какое-то торжество, праздник. Но вы понимаете, вот десятка это семья, а девятка тот человек один. То есть мужчина здесь может или уйти из семьи, или закончить какие-то отношения. То есть в любом случае это один, остается один. Но если у вас в отношениях все в порядке, здесь вот именно что-то связано с, может быть, знаете, наследство. Но вот опять семерка, вот есть какой-то подвох. Или тут правда нужно подсуетиться, какой-то вопрос решить. Или вот карты говорят, что вот оформление каких-то документов, покупка, продажа. Но семерка лежит, поэтому если что-то оформляете, покупаете, смотрите, что подписываете. Потому что в совет предостережения тоже ложится двойка кубков. Это когда два человека подписывают какие-то документы. Но если она вам ложится в предостережение, значит, она делает вам на это акцент. Хорошо. Для тех, кто в поиске, ну да, отшельник, карта одиночества, она может показывать, что вам сейчас комфортно, пока наедине с собой, или вот уже процесс одиночества затянулся. Давайте вам совет, что ли, посмотрим, потому что вот в совет как общий, здесь двойка кубков. Она может говорить, что вы можете эти 10 дней познакомиться, влюбиться, но это только-только. Но для этого вы должны будете выйти из отшельничества, ну, хотя бы начать общаться. Да, и вот это еще десятка говорит, смена статуса. То есть вы были холостой, холостая, становитесь в отношениях. Ну тут или вы проходили какой-то кармический урок может заключаться тоже в одиночестве, или наоборот, вы на пороге новых отношений. Ваша жизнь кардинально поменяется. Смотрите, семерка это или бороться с собой, чтобы вступить в новые отношения, или хотя бы начать общаться, или это отбиваться от претендентов. Тут, конечно, все будет зависеть только от вас. Как бы в совет вам говорят, начнете общаться, есть шанс познакомиться. Хорошо. Так, для тех, кто работает, страшный суд. Страшный суд всегда несет перемены. Это может быть выход из тяжести. Может быть, ничего не развивалось. Вот бизнес совсем завис. Проблемы возникли, могут быть финансовые трудности. Также это карта избавления или освобождения от чего-то. Да, вот мы говорили про трудности, а еще это может быть решение заняться чем-то другим. Может быть, вот именно идти по своему собственному пути. Заняться чем-то своим, если вы на кого-то работали. Здесь может быть решение, принимается решение менять и сферу деятельности, и род деятельности. У кого-то здесь может быть вообще переезд. И, естественно, вы эту работу закончите. Но в совет вам еще говорят, если вы хотите что-то начинать, а здесь еще и сомнения, и, скорее всего, по двойке мечей и денег у вас мало. Да и четверка тоже об этом говорит. Может быть, вот вам нужен партнер или партнерша, для того, чтобы вы могли реализовать то, что вы хотите. Может быть, в одиночку вы не потянете. Это также может быть и ваш любимый человек,
какой-то близкий друг, может быть, родственник. Давайте мы страшный суд уточним. Вот Луна и двойка мечей. Очень карты похожи, да. Луна — это нестабильность, это какие-то предчувствия, да. Это страх сделать первый шаг во что-то. Конечно, иногда Луна показывает и переживания, и эмоции, а может быть, еще какие-то творческие процессы, это вдохновение. Но вот я думаю, что у вас тут с деньгами тяжело, поэтому вам карты советуют с кем-то это начать. Вот по Луне это когда мы не доверяем людям, это вот спутанное сознание, да, когда враги кажутся друзьями, а друзья врагами. Но у вас здесь в работе, в бизнесе два старших аркана, поэтому здесь что-то очень важное. Вот почему здесь вначале она говорила, да, тут человек один, вот он хочет воплотить какие-то свои проекты, встать на ноги, быть независимым, но и в то же время делать какую-то любимую работу. А вам говорят вот по десятке, это какая-то команда. Ну, команда может быть два человека, да, вот вы и еще кто-то, кто поможет вам вот эту идею вашу воплотить в жизнь. Давайте вам еще совет посмотрим. Говорю, у вас тут что-то заканчивается. Ну, тут вам сначала нужно закончить что-то, а потом уже, может быть, вести с кем-то разговор. Я думаю, что как раз эти 10 дней вы это завершаете. Потом вы разговариваете. Но тут вот больше как-то семья идет, да? Или, может быть, какие-то близкие друзья, которые уже как члены семьи, это вот желание, огонь, что-то воплотить. Может быть, куда-то уехать. Но для женщин здесь какая-то королева жезлов. Может быть, это ваша мама, сестра, подруга близкая. Женщина очень... Вот здесь у вас какие-то вот переживания и страхи, да? Но вы водная масть, вы поддаетесь эмоциям. А эта дама, она огонь. Она вообще ничего не боится. И она рискнуть может. Вот, может быть, такая вам и нужна вместе с этой дамой. Вы со своей интуицией, со своими планами, творческими проектами, но с переживаниями. И эта дама со своим огнем, вы можете добиться многого. Но сначала что-то вам нужно закончить. Подвести под чем-то черту. Вот как страшный суд, это говорит, что какая-то дверь у вас вот закрывается, открывается новая. Но по Луне, да, много переживаний и страхов. Хорошо, для тех, кто в поиске работы, вот опять двойка. Вот что двойка мечей, что двойка жезлов. Тут какая-то дилемма у вас. То ли на кого-то искать работу, то ли самому что-то начинать, то ли, может быть, здесь остаться, а может быть, куда-то уехать. Конечно, иногда она говорит, когда человек ждет какого-то приглашения на работу, в какой-то, может быть, проект, вот, в бизнес-партнерство. Но вот это вот еще карта, когда человек продумывает, строит планы, но не действует. Иногда карта показывает, нет мотивации. Может быть, были какие-то потери, провалы, какие-то мысли, мечты вы не смогли реализовать. Да и с деньгами, судя по всему, не очень, чтобы вообще что-то начинать. А уезжать тоже нужны деньги. Ну, давайте вам совет посмотрим. Тут вот или приглашение в какой-то бизнес, также это может быть какая-то крупная корпорация, может быть даже государственная структура. Или тут помощь идет от семьи. Вот опять рыцарь жезлов, да, это вот куда-то уехать, как правило, за границу. Давайте вам совет посмотрим для тех, кто в поиске. Да, этот человек закрыт, были провалы, вот эта забинтованная голова говорит о том, что человек что-то хотел воплотить, то ли вы сами не смогли, какие-то ваши ошибки привели к провалу, то ли люди какие-то вас подставили. Здесь говорит, если вы что-то планируете, уезжать или что-то начинать, вот полагайтесь на свой прошлый опыт. Не совершайте те же самые ошибки, не наступайте на одни и те же грабли. Вот эта двойка, это нерешительность, да, вот я сейчас начну что-нибудь, а вдруг вот у меня не получится. И вот по четверке
Пентаклей, вот есть какая-то кубышечка, вот я сейчас ее вложу, и бац, и все потеряю, вообще останусь ни с чем. Это вот сопротивляться внутри, ожидая уже изначально провала. Тут вам карта говорит, если сами боитесь рисковать или не уверены в своих силах, значит, вам нужен партнер. Так, хорошо. Ну, партнер или поддержка какая-то от кого-то. Вот, может быть, от членов семьи. Поддержка может быть и финансовая, и моральная. Финансы здесь вообще полный непрогляд. Карта говорит, вы закрываете глаза на какие-то возможности, а все это из-за того, что очень много сомнений и не слышите свой внутренний голос. Тут вот слушайте интуицию, если она вам говорит, что у вас все получится, ну, в первую очередь настраивайтесь на позитив. Также это может быть какой-то выбор, там куда-то вложиться, не вложиться, потерять, не потерять. Да, вдруг я вот сейчас в бизнес вложусь. Вот эта карта — это не совет. Это совет иногда, она говорит, не рискуйте деньгами, да, сохраните то, что у вас уже есть. А как карта вообще в конце 10 дней, это умелое распоряжение финансами. Тут и жадничать нельзя, если нужно во что-то вложиться, но и как бы рисковать не стоит. Так, вот что у нас тут с двойкой мечей по деньгам? Давайте мы уточним. Король мечей. Да, вот смотрите, король мечей у нас все держит под контролем. Здесь вам, может быть, карта вас показывает, она говорит, вам нужно контролировать свои ресурсы. И в трате, когда вы тратите деньги, что-то покупаете, или когда вы куда-то вкладываетесь, здесь вы должны с расчетом, трезвым расчетом, безэмоционально. Ну, может быть, еще деньги какие-то от властных структур, потому что какие-то судебные у вас тут дела, даже мы смотрели вроде здесь наследственные дела. Здесь, может быть, вы сомневаетесь, стоит ли нанимать адвоката, может быть, для решения вот бракоразводных процессов, если у кого-то таковой будет состоять. Или, может быть, нанимать юриста, если покупка-продажа недвижимости, вот семерка вам сказала, нанимайте. Потому что можете какие-то детали упустить. В конце 10 дней здесь могут быть траты на дом, на недвижимость. Ну и я уже озвучила, да, и не рискуйте, но и не жадничайте. Если дело того стоит, и интуиция подсказывает, что получится, то тогда надо их вкладывать. Деньги должны работать. А вот по четверке они не работают. Тут нет движения энергии. Ну, а в совет карта говорит, для тех, кто отбивается, ну, вы можете познакомиться, влюбиться в эти 10 дней. А также карта говорит о партнерстве. Что вот эти 10 дней для вас будет важно партнерство, будь то в отношениях, в дружбе, в работе и в ваших планах. Есть человек, который вас полностью поддержит, ну и поможет. Так, хорошо. Давайте еще посмотрим Кипр для раков. 2 декада ноября. Так, основной мужчина, основная женщина, и между вами депрессия. Там у нас еще была смерть и король кубков. Может быть, мужчина собирается куда-то уезжать на заработки. Это именно женщина не хочет оставаться без любимого человека. Да, вот работа. Ожидание, когда он вернется. Вот это депрессия, это когда руки опускаются. Так, сейчас еще одну карту. Так, ну тут, конечно, какие-то дела с домом, с недвижимостью. Еще это может быть, знаете, что вот муж и жена дома.
Депрессия — это может говорить об каком-то безвыходном, отчаянном положении. Может быть, вот просто нет работы, да, не на что жить. Это делать что-то дома, работа из дома, фрилансер, да, что-то делать своими руками. И, как я говорила, там двойка кубков — это партнерство. Кто-то здесь из раков начнет, может быть, семейный бизнес, муж и жена. Да, может быть, результаты не сразу будут, но... Сейчас. Да, вот опять контршип. Это два человека. Это, конечно, может быть еще и решение вопросов с недвижимостью. Тут судебных и каких-то официальных дел я не увидела. Я больше думаю, что-то здесь связано с бизнесом дома. Это вот два человека работают вместе, потому что, очевидно, работу вы где-то не нашли. Да, потому что как бы поездок вот... Просто карта говорит, ждали вы, может быть, какую-то работу найти, что-то. Ну, очевидно, ничего не дождались и решили делать то, что вы умеете руками. Хорошо. Давайте получим для раков совет. Раки. 2 декада ноября. Совет от веканского рака. Это малый народец. Она у вас прямая. Сейчас. Рядом с вами есть те, кто с радостью готов подключиться к вашей работе и предоставить вам необходимую помощь в проекте, который также дорог их сердцу. Оглянитесь вокруг, озвучьте, какая поддержка может быть вам нужна, и с благодарностью принимайте предложенную помощь. Ну вот как раз тут или поддержка от семьи, или от друзей, или от любимого человека. Хорошо, совет для раков. 2 декада ноября от королевы Луны. Дискретмент — это проницательность. Карта говорит, задумайтесь сейчас о вашем выборе. Смотрите внимательно, обращайте внимание на свою интуицию и принимайте мудрые решения. Может быть, до поры до времени от вас что-то было скрыто, но вот сейчас, в эти 10 дней, вот это вот, что было за завесой, для вас откроется. Изучите этот вопрос очень внимательно. Так, хорошо. И маятник. Маятник, ответь, пожалуйста, ракам на их запрос, да или нет, на 2 декаду ноября. О чем бы они ни спрашивали. Ответ «да». Вот такой у нас с вами получился прогноз. Если вам понравилось, пишите ваши комментарии, ставьте пальчик вверх. Я благодарю вас за просмотр. Всего вам хорошего.